общественной организации на орации я предлагаю э, внести предложение что до финансирования. Заключается в том чтобы э, существующие нынче в, ХФТ, э, в области э, экологии которые э, ну, присутствуют здесь или существуют у нас э, в нашем э, общественном движении каким-то образом задумались над тем как можно составить такие интересные экологические проекты, которые бы оказались одновременно интересны для экологии, для власти и для бизнеса. Я думаю, что фронтрайзинг тогда будет обеспечен. Поэтому, вместо того, чтобы просто рассказывать, что уже произошло, и жаловаться друг другу на это, просто задуматься, как можно креативность свою проявить, да и сделать нормальные проекты, которые будут всем интересны и будут проводиться в жизни, в силу своего, своей интересности. Вот предложение я вношу. Конституция Земли давно написана, в английской называется «Ils Charter», и есть несколько краин, Коста-Рика, например, какие ей подписали. Далее справа, пока что не пошла. Есть российский переклад «Хартия Земли», Владимир Березин, зеленый движение Донбасса и Бахмат. Я просто вижу, что вот эти разделы вот, по поводу регуляторных инструментов и по поводу правовых институтов и так далее, хотелось бы добавить, ну, как-то там должно обязательно прозвучать конкретика. Имеется в виду... Мы говорим о доступе общественности к информации, мы говорим об участии общественности в принятии решений, механизмах там и так далее. Мы, мы, просто я уже несколько лет мы об этом говорим, и мы сделали такие механизмы. То есть не просто получать информацию, там, от, от, чтобы информация была открыта. А, э, например, то, что сделали мы в самом Логове, в Донецкой области, в Логове, как Федоричи говорит, феодализма, и э, тем не менее у нас это работает. Э, то есть, например, э, рубят деревья, да, и все кричат, бегают, ай-яй-яй, что ж такое незаконно все. А мы вошли в комиссию по озеленению, и без нашего, я вот и Зеленому фронту говорил сразу, и без наших Подписей э, нет, но ну дерево не рубится, конечно. Лариса Херсон, организация Ласточка. Э, я просто хотела сказать, вот а, а у нас какая слаживается ситуация в громадской раде? Э, то, что некоторые организации, которые э, не находятся в областном центре, они находятся где-то в глубинке, но являются достаточно активными, то есть сейчас какая-то стоит тенденция, что их не слышно. Они не могут, в силу того, что у них нет никакого финансирования, а проблем очень много, они не могут приехать на заседание Громадской Рады, э, э, и поэтому, э, может быть, целесообразно было бы как-то заложить в какой-то фонд, э, при э, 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 а что Уже? При державном управлении э, хотя бы раз в три месяца э, там или какой-то другой срок чтобы могли финансировать приезд этих организаций на громадскую раду потому что ну или так, ну то есть на это все равно же нужны какие-то средства, потому что иногда в городе не слышно, не слышат тех людей, которые в глубинке тоже имеют какие-то свои проблемы. У них и с интернетом не все в порядке. То есть ну, очень им трудно достучаться куда-то в область. Куда снова называйте и да, Геращенко Юрия Евгеньевич, президент экологического центра устойчивого глава громадской рады при управлении охороны на полочной продуктного в Одесской области. Хочу сказать такую вещь. По генпланам, когда вот шла речь, как мы этот опыт, мы столкнулись также с нашим генпланом и с тем, что как раз экологический том второй ДСП, его нельзя изучать, нельзя смотреть, но пользуясь тем, что я помощник замопредседателя председателя совета. И мы сделали депутатский запрос, и нам все представили. Ну и когда нам все представили, мы увидели, что нету совершенно расчета по зеленой зоне по Просто часть загородной территории решили в районе как раз полей орошения добавить и тем, чтобы сказать, в целом в городе вроде есть. А районы задыхаются. А причем приморские районы, которые идут в склоны, нещадно застраиваются, парк уничтожается, ну и это там все было спрятано. А второе, конечно, мы сразу увидели, что нет расчетов, суммарных выбросов по воздуху, по предприятиям на каждой деятельности. И еще один момент, вы правильно сказали, что некоторые предприятия вообще считается, что выбросов не делают, потому что они стоят и не работают. Но вот здесь видите, Михаил Михайлович Веселовский, штаб общественных инспекторов, мы сделали рейды проверки, оказались цеха или отдельные станки сданы в аренду, и они и выливают, и выбрасывают еще mm -hmm. больше, чем когда это было централизовано, был инженер-эколог, были очистные, которые сейчас на замке, и все сливается непосредственно в канализацию. То есть все гораздо хуже. Мы сдали запрос в экологическую инспекцию. Почему мы общественники этого нашли, а они нет? Это потому, что нам запрещено ходить. Тем более, что по статистике предприятие не работает. Вот такая вот интересная кухня вот только лишь с доступом к герплану. Я думаю в других городах то же самое. Теперь второе. Что касается по работе действительно в комиссиях по благоустройству. Березин сказал, что туда вошли. Да? Мы этот же опыт используем, потому что управление экологией города и областное туда не допущено. Перестали специалистов приглашать, когда вырубаются зеленые. Но комиссии муниципальные по благоустройству туда наши активисты входят. И таким образом мы можем там на это дело влиять и подавать на админ комиссии, если где-то нарушение надо сказать, что те же жеки зашевелились. Потому что, ну, как бы пошли рычаги влияния, объясняя городской власти и районы, у нас, ну, город размерно и район, что, и это, кстати, не только мы здесь, это и в белгород то есть мы это расширяем на область, что это же ваше, ваше выгодно, потому что лицо города, в общем-то, ответственное, вы раз, во-вторых, все администрации идут именно в казну вашу. И вот как-то с трудом скрипя, очень скрипя, но пошла эта работа, а в присутствии наших общественников, которые, если что, тут уже прессу приглашают, уже те боятся где-то взять пару копеек и что-то подписать там непродуманно. То есть как бы уже вот этот сдерживающий факт стал появляться. Это просто обмен Если більш нема зауважень, пропозицій по частині один, переходим до наступної.